Social Help – не очередной хайп или MLM-компания, не инвестиционный и не благотворительный фонд. Social Help – молодая прогрессивная компания, целью которой является показать десяткам и сотням миллионов людей прямой путь к богатству и процветанию и дать простой инструмент для их достижения. Основатели компании – группа успешных бизнесменов сетевой индустрии. Они создали уникальную инновационную систему распределения денег, по аналогии схожую с игрой, в которой выигрывают 7 из 10 участников, а 3 могут получить свой утешительный приз. Система по своей сути вечна, поскольку имеет эффективный механизм самораскрутки и продвижения. Деньги в системе не собираются, а распределяются и сразу же выводятся. Поэтому потерять деньги в компании просто невозможно. Какие преимущества вы получите, сотрудничая с Social Help? Каждый из вас может продвинуть на платформе компании абсолютно любой бизнес, получить постоянный поток клиентов и мощный стабильный доход. Вы можете бесплатно рекламировать свои проекты и сотрудничать с компанией на условиях выгодного партнерства. И главное, вы сможете создать абсолютно стабильную систему получения гарантированного дохода. Не думайте, присоединяйтесь. Используйте возможность быть первым на пути к финансовому благополучию и процветанию.